Айкидо Ай это, как мы помним, японское боевое искусство, созданное морифеем Уисибой в 20 веке. Айкидо будо, то есть путь прекращения убийства. Учит тем же убийственным техникам дзюцу только не с целью убийства, а с целью остановить их, сделать человека сильным, помогать другим, объединить всех людей. У Кеми. Самостраховка при падении самого первого занятия начинающих айкидо обучают правильному падению, дабы избежать травм при последующих изучении техники. Различают мае у самостраховка вперед, Усиро у кеми, самостраховка назад, йоко у боковая самостраховка. Мастер Айкидо во время нападения использует силу противника против его самого сам же остается равновесие. Используя приемы, не наносящие вреда противнику, мастер заставляет нападавшего отказаться от своей затеи. Среди основных принципов айкидо выделяет дух единения айки, дистанцию безопасности майя. Уход с линии атаки тай собаки, Вывод соперника из равновесия в кудзуцу. Вход мая противника Ирин. Спиральное движение. Современное реагирование. Использование центра. Воздействие на точку равновесия противника в сумме. Ударная техника, атеми, вращение и прежде всего динамика. Айкидо построено на естественной биомеханике человека и минимальных точных, точечных воздействиях на ключевые точки в нужный момент и по точному ветру. В айкидо нет соревнований, а практикуется карта. Многократное повторение приемов, пока они не становятся привычными. Большая часть тренировок проходит в работе с партнером. Цель таких тренировок – научиться чувствовать партнера, контролировать время и пространство. На рождение приглашается Сергей Выконь. Ваши аплодисменты, пожалуйста. Как-никак первый раз ребята выступили не только на этой сцене, а вообще первый раз. А сейчас на сцену я хочу пригласить спортивный клуб «Легион».